Несколько недель назад житель Квебека, Канада, Мэтью Петри гулял по лесу и вдруг увидел маленького пушистого котенка. Точнее, сначала ему показалось, что это котенок. Детеныш сидел в листве и был совершенно один. Когда мужчина подошел поближе и взял его в руки, то он заметил, что у малыша для котенка слишком крупные лапы и необычные закругленные уши. Поэтому я подумал, что скорее всего это какая-то дикая кошка, и потом до меня дошло, что это скорее всего детеныш канадской рыси, рассказывает мужчина. Мэтью решил от греха подальше положить котенка обратно в листья и пошел дальше по лесу по своим делам. Но маленький одинокий детеныш никак не выходил из его головы. На следующий день я вернулся в это место, и он все еще находился там в одиночестве, и он очень жалобно пищал. Я не мог больше оставить это дело так, я боялся, что он не выживет в одиночестве. Возможно, его мать-рысь бросила его как самого слабого в помете. Кошки иногда так делают. Мэтью взял котенка и привез его в город, и потом позвонил в местный зоопарк и попросил у них помощи. Там попросили привезти котенка на следующий день, а пока дали рекомендации, как его кормить и как за ним ухаживать. Мэтью тщательно заботился о малыше оставшуюся часть дня и всю ночь. На следующий день он привез рысенка в зоопарк. Там малыша осмотрели и сказали, что он еще очень маленький и ему нужен постоянный уход. В зоопарке он пробудет до тех пор, пока не станет взрослым, и потом его планируют выпустить обратно в лес. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного, а также ставьте лайки и пишите комментарии, что думаете по поводу этой истории.